Мы приехали из города, я буду по-русски, да. так как Не, вы говорите, ревну, я Народилась города Харькова. 24 февраля, полпятого, мы все проснулись от страшных взрывов. Все затряслось, дом наш затрясся, за детей сразу поскакивали, по... встали, страшно стало. Мы думали, может это что-то где-то, но поняли, что это уже на нас началось нападение. Посмотрели в окна, там все дымит, все горит. Потом немножко затихло, но мы поняли, что это уже началась война. И маленьких детей мы стали собирать, Ой, уезжать, потому что мы поняли, что сейчас начнется к вечеру, я не знаю, может начаться наступление серьезное. Детей мы отправили, внуков маленьких. Сами остались с мужем. Ну, как-то дом покидать не очень-то хотелось. Застряла еще и ракета вдобавок в доме. Конечно же, поехали дети. Конечно, сразу же с первого дня стало страшно. Мы пошли в подвал. Потому что ожидать можно было в любую минуту, в любую секунду. Если так внезапно, значит, это что, вероломство? Это, ж, это же ну, самое настоящее такое вот без предупреждения, без объявления. Сразу взрывы. Как в наш дом не попало, вообще удивляюсь. Первая ракета. Мы, дети уехали, мы остались в подвал. И с этого дня два месяца в этом подвале в дом подняться было страшно. Только поднимешься, чуть-чуть начинается дом дрожать, начинаются обстрелы. Бежишь в подвал, останавливаешься возле шахты, лифта, подождешь, пока пролетит снаряд. Дальше следующий этаж спускаешься, пока с седьмого этажа добежишь до подвала. Пол жизни уходит. Ну, в подвале было чуть спокойнее, но все равно страшно. Когда все больше и больше стало взрывов, уже и в подвале было страшно сидеть, потому что боялись сейчас дом завалится, и куда нам, и что нам, куда нам выходить, куда нам А кушать хочется, конечно же. Гуманитарку привозили. Но за гуманитаркой тоже было страшно идти. Богу молился каждый полметра. Если что-то прислоняешься к стене, ждешь, когда снаряд или пролетит, или разорвется, а пережидаешь. Получаем, получали гуманитарку обратно тоже, как бежать. Бежали, скользко, снег. Ну, кое-как добегали. Богу молились, честно говорю, чтобы добежать до подвала. Не до дома, до подвала хоть какого-то. Магазин вначале немножко работал. Людей очень много собиралась очередь, часа на два. И тоже, как будто не знаю, или видели, или слышали, не знаю. Начались эти обстрелы именно по магазину. Один раз все-таки попал в снаряд. Убила, ранила. Убила там двоих, по-моему, женщину и мужчину. Ранила мужчин много. Потом уже, конечно, магазин закрылся. Начали опасаться скопления э, людей. И закрылся магазин все, ничего, уже аптеки. Ой, тоже в аптеку страшно было бежать. Только зайдешь, начинаются обстрелы, и не знаешь, куда ложиться, куда бежать и что делать. Или окна на тебя посыпятся, или здание на тебя рухнет. Конечно же, и в дом попали, разрушили второй дом разрушили недалеко от нас. Ну, конечно же, все магазины, все киоски, все разбито. Все в стеклах. Инфраструктура, это уже была разбита. Ну, когда уже стали по домам, квартиры, балконы, окна летят. Уже было страшно даже в комнату и на пять минут зайти. Что-то там переодеться или что-то чай сделать. начале э -э, автобусы объявления были, эвакуация э -э, на вокзал. Мы все надеялись на что-то. Не знаю, на что мы надеялись. Но когда уже разбомбили вода э -э, вода. Постачания, светло, начали все это разрушать, наши службы чинили, но через день опять попадали туда снаряды. И когда уже не стало у нас ни воды, ни света, ни газа, ничего, холодно, тогда уже, уже не было выхода. Как-то волонтеры стали помогать. И утречком рано, в шесть, пол седьмого нас пытались вывести людей на поезд. Потому что уже и автобусы уже боялись вести такое количество людей. Уже как-то волонтеры машинами пытались проскочить. И возили вот так вот людей с животными, ну, стариков на машине до вокзала. Мы новости-то читали, видим, слышим, что они там по всей границе, войска. Но мы до последнего как бы, ну, ну не верили. Ну, думали, опять ну, там, ну, на Донбассе там опять будут сражения. Но чтобы так вот полностью на всю Украину сосредоточить войска. Мы как бы, ну, не верили, честно, это я честно говорю. Ну, ну родственники, у моих знакомых есть там родные, сестры, братья, все есть в Белгороде. Ну, как бы не верили, не хотелось в это верить. Но, к сожалению, так, пять, полпятого утра такое сотворить... Это дети перепугались, взрослые за детей. Дети за родителей сидят в подвале и боятся. Мамочка, папочка, мы не хотим умирать. Я наклонился над детьми, прикрыл их своих, своим телом. Если будет что-то падать, то будет падать на него, не на детей. Мамочка, папочка, мы не хотим умирать. Я не могу. Это почти каждая семья пережила такое. Уже за себя не переживала, за детей, за внуков. Потому что когда там по телевизору слышишь, там это одно, а когда вживую, рядом... Когда все дрожит и сыпется на тебя штукатурка, это страшно. Это очень страшно. Дети маленькие, по 5-6 по лет, и они говорят такое. Мы не хотим, папочка, умирать.